Житие преподобной Исидоры Юродивой. Память 23 мая по новому стилю. В Тавенесийском женском монастыре, находившемся в Фаиде, среди прочих сестер подвязалась и одна девица по имени Исидора, принявшая на себя подвиг юродства. Она вела себя как глупая и помешанная, почему и была в столь великом презрении у прочих сестер, что ни одна из них никогда не вкушала пищи вместе с нею. Она была весьма унижаема и оскорбляема. Но свой подвиг Исидора выдерживала с великим терпением, всегда благодаря и хваля Бога. Исидора постоянно трудилась поварней монастырской, служа всем сестрам, и исполняла все монастырские работы, не гнушаясь даже самыми трудными и грязными. Она своими руками очищала монастырь от всякой грязи и нечистоты. Так трудилась преподобная постоянно, с утра до ночи, не предаваясь покою даже и на час, всегда измождая плоть свою. Иногда Исидора притворялась как бы бесноватой, дабы утаить пред окружавшими ее сестрами свои добродетели. Таким образом, на ней исполнялось апостольское слово: «Аще кто мнится мудр быти вас, вецесим, буй добывает, якогда премудр будет». Всех сестер в монастыре том было 40, и все они, согласно правилам монастырской жизни, носили на головах своих куколь. Исидора же покрывала голову свою простой тряпкой. Никто никогда не видал, чтобы она когда-либо ела кусок хлеба или сидела за столом и вкушала вареную пищу, потому что она собирала крошки, падавшие со стола, и питалась ими. Вместо вареной пищи Исидора вкушала ту самую воду, в которой мыли горшки и котлы. Никогда преподобная не оскорбляла никого словом и никогда не гневалась ни на кого, никогда не роптала на Бога, но всегда пребывала в молчании. Никогда она не вела ни с кем ни длинной, ни короткой беседы, и вообще ни с кем не разговаривала. Несмотря на то, что другие сестры ее часто и били, и злословили. После того, как преподобная Исидора провела достаточное число лет в таких подвигах, было о ней откровение Петериму, подвязавшемуся в близлежащей Порфиритской пустыне, мужу весьма добродетельному. Ему явился ангел Господень и сказал: «Для чего ты величаешься в уме своем и считаешь себя добродетельным, пребывая в этом пустынном месте? Желаешь видеть женщину более тебя добродетельную, угодившую Богу своими подвигами более, нежели ты? Если желаешь,
видеть такую женщину, то иди в Тавенийский монастырь. Здесь встретишь ты одну сестру, носящую на голове своей вместо куколя тряпку. Эта сестра угодила Богу своими подвигами более тебя, так как, живя здесь среди других сестер и служа всегда всем с любовью, она находится в презрении у всех. Но, несмотря на это, никогда она своим сердцем не отлучается от Бога, равно как и ум ее всегда погружен в мысль о Боге. А ты, пребывая здесь в уединении, никогда не уходя отсюда умом своим, обходишь все города. Петерим тотчас же отправился в Тавенийский монастырь женский. Дойдя до мужского монастыря, находившегося в Тавенисах, Петерим попросил настоятеля этого монастыря дать ему проводников, которые могли бы довести его до монастыря женского. Так как Петерим был известен здесь своими подвигами, то ради его подвижнического жития, а также и ради его старости, настоятель дал ему проводников из братьев, которые с осторожностью и любовью перевезли его через реку, разделявшую два монастыря, мужской и женский, и привели его к женскому монастырю. Придя в монастырь, преподобный отправился прежде всего в храм монастырский. Сотворив здесь обычную молитву, Петерим попросил всех сестер собраться к нему так, чтобы он мог всех их видеть. Все сестры собрались, кроме Исидоры. Не видя той самой сестры, о которой ему было извещено от ангела, и ради которой он пришел сюда, старец сказал: «Приведите ко мне всех сестер, потому что, думается мне, здесь нет одной». Сестры же отвечали ему: «Все мы здесь предстоим честному лицу твоему». Но старец сказал: «Здесь нет одной, о которой мне было откровение от ангела Божия». Тогда сестры сказали: «Мы все здесь честны, отец. Здесь нет только одной сестры, которая находится в поварне, но она глупа и бесновата». Старец же сказал: «Приведите эту сестру ко мне, чтобы я мог видеть ее, так как ради ее я пришел сюда». Сестры отправились за ней и сказали ей, что ее зовет старец. Но она не хотела идти, так как разумела духом о откровении, бывшем от ангела старцу. Тогда сестры, схватив ее, силою повлекли за собою, сказав: «Честный отец Петерим зовет тебя». Тогда Исидора была приведена к старцу. Сей последний, увидав ее и поняв, что это была именно та сестра, о которой ему повелел ангел, пал к ногам ее со словами: «Благослови меня, честная мать». Но Исидора сама упала к ногам и сказала: «Ты меня благослови, честный отец». Увидя все это, сестры весьма удивились и сказали старцу: «Да не будет тебе такого бесчестия, честный отец, ведь эта сестра помешанная». Блаженный же Петерим сказал им:
Может быть, вы все помешанные, но эта сестра более меня и вас всех угодила Богу. Она всем нам мать, и я буду молить Господа, дабы сподобил Он меня одной участи с нею в день судный». Услыхав это, все сестры пали перед старцем и со слезами поведали ему о всех оскорблениях, которые они наносили ей ежедневно. При этом одна из сестер говорила: «Я всегда ее бранила». Другая: «Я выливала на нее помои». Третья: «Я била ее рукой». Четвертая: «Я палкою ударяла ее». И прочие сестры поведали старцу о многих других оскорблениях, которые они наносили преподобной. Падая ниц пред Исидорой, все они просили у нее прощения. Честный же старец Петерим вместе с преподобной Исидорою вознес к Богу усердную молитву о сестрах, дабы простились грехи их. Затем Петерим достаточное время поучал сестер и беседовал с ними ради душевной пользы их, и, наконец, возвратился на свое место подвигов своих, хваля и славя Бога, сподобившего его видеть укрываемую от всех рабу свою. Преподобная же Исидора, не желая принимать почтение от сестер, вскоре после того, как ушел старец, вышла тайно от всех из монастыря того и подвязалась в никому неведомых местах до самого дня своей кончины. Такова была жизнь утаенной от всех угодницы Божией, которая служила Господу тайно от всех под покровом своего юродства. За это она восприимет награду от Господа на небесах явно, пред очами всех ее небесных сограждан. Водворившись с ними, она прославляет Отца и Сына и Святого Духа, единого Бога Троицы. Преподобная Исидора, моли Бога о нас.